снимайся. А его можно его можно поднять. Его можно отстегнуть, поднять. Нормально, оно и так. Опять подписано на Так вот готов. Так, добрый день. Значит, смотрите, кровать почти готова, осталось дощечки сделать. Значит, по спинке. Спинку сделали немножко, она у нас покруче, то есть сам изгиб у нас покруче. Поэтому посмотрите, какой подойдет, или же тот вариант вам сделать, который в магазине, то есть чтобы она была такая менее пологая. Когда напишите, скажите.